Здравствуйте. Здорово. Нифига себе, у вас стена. Ну, стена. стена. А вы откуда? С какого города? Запорожье. Mm. А почему вы, кстати, вы еврей или нет? Я еврей, да. На сколько процентов? На 72. Mm. А у вас есть родственники в Израиле? Конечно, есть, да. Там. А вы же можете получить гражданство Израиля? Весь Израиль, весь Израиль мои родственники. А как вы в Запорожье оказались? Так, ехал, ехал и приехал. Нифига себе путь, откуда ехали? Ну как, как можно из Израиля приехать в Запорожье? Как ты думаешь? Ну не знаю, самолетом, допустим. Самолетом? Нет, ну вот да, в данном случае. Мои, мои предки пешком дошли. Ну ладно. Не, а вот в Запорожье вы работать приехали или как вы решили? Работать, конечно, работать. А что же еще делать? В Запорожье бездельникам нечего делать, конечно. А если не секрет, кем работаете? На, на заводе этом, титаномагниевом заводе. Давно уже или нет? Лет пять. Ну, то есть до СВО. Ну да. А, ну, у нас а... нет СВО, если что. Это я у вас там СВО. Ну ладно, да. но я же говорю за себя. СВО от себя говорю. Да-да. А ты из какого города? Москва. А, Москва? А ты где работаешь? Я закончил учиться. А, то есть сейчас пойдет на СВО теперь, да, после учебы? Отсрочка же закончилась. А нет? нет. Я ну, дальше учиться пойду. Куда дальше? Магистратура. А сейчас ты кто? Бакалавриат закончил. Ну и хватит. На фронте такие тоже нужны. Да? Тогда же вам... А зачем? Будет. Что там магистру делать на фронте? Ты магистр каких наук хочешь быть? Так я же не пойду на фронт. Почему? Ну а зачем? У нас не хватает на улицах. Сам, ну блин, не знаю. Ну, вас не хватает, не да, у вас, у вас не хватает, так а почему ты не понимаете. Не, помогаешь? я говорю, нас не хватает, как вас, поэтому я могу... А, вас не хватает? Как это, вот только недавно в Москве запаковали чувака, вообще, подъехали какие-то черти без опознавательных знаков, запаковали его и увезли в неизвестном направлении. Его куда? сестра На стол, ищет, его сестра ищет, найти не может, они даже не говорят, куда его увезли. Он, вы же знаете, что это за человек, может, это какой-то был преступник которого нет нет его на фронт у него отсрочка была кстати говоря вот как у тебя у него была отсрочка а его запаковали и увезли а где это было и написано, все. в каком чате украинском почему в украинском это ваши она сестра его опубликовала видео с, с вот этим обращением что увезли и она жаловалась что не могут его найти нигде и, и военкомат не дает информацию его отправили куда-то на фронт, и никто не знает, где он, и что с ним. Ну да, прям. А с его, его, скорее всего, уже там э, украинские свинки подъедают в какой-то посадке, скорее всего. А что за группа-то, можете сказать? Я зайду, почитаю. Какая группа? Ну, где вы увидели? А какая думала? группа? А набери просто в гугле, и тебе наверняка это видео, или в ютубе, я не знаю, или в тиктоке, я не помню сейчас, где это видео было. А набери там... Э в Москве посреди белого дня забрали на, на фронт. И все. А почему на фронт? Ну, потому что война у вас идет. А куда же его еще забирать? Куда его? В колхоз? Я ли, сейчас загуглил. Э, пахать? Что ты загуглил? Нету ничего. Ну, естественно, нет, конечно. И кто бы сомневался, конечно, ты не Да нужен. я же не в Яндексе, я же загуглил, прям в Google Chrome. Ну, и что ты написал-то? В Москве да. схватили человека и увезли. Ну. И что, тебе ну, ничего не выдало? Выдало? Ну. Мерседес с мигалкой записывал видео с оскорблениями чеченцев. А Рекс с чеченцев. А кто оскорблял чеченцев? Или это чеченцы? Ну, не было, было такое а, Орек Щепихин, но этот армянин, который там начал, что-то возникать. А, да, это... тоже его, кстати, запаковали. Орал, бедный. Это в метро. Или на вокзале. На вокзале, да, его вокзале вытаскивали. На из поезда, да. Из поезда его вытаскивали. Он орал, никто не подошел. При том, что. Нет, ну, по факту. Ну. Что он оскорблял веру, то есть зачем Нет, это? Нет, оскорблять было? можно, слушай, э, все что угодно он мог говорить, и подошли какие-то черти э, неизвестные, э, ни менты, никто. Э, средь бела дня толпы людей ходят, они его на руках тащат, он орет «помогите», а все идут по своим делам, всем вообще насрать. Никто же не знал, оскорблял он, не оскорблял. Тащат человека, человек орет «помогите». Не менты, это же вокзал, там же и менты ходят, эти ваши обострыши, как их, Росгвардия там ходит с дубинками, э, кто там еще, там ППСники ходят, э, тащат человека средь бела дня, он орет, как свинья недорезанная, помогите всем насрать вообще. Причем тут чувство ну, ладно, верующих, не видел, никто, не никто не в курсе, никто не в курсе, что он там кого где оскорблял. Но в любом и, смысле, и всем этих чеченцев э, уже их и приняли да? и тут да. же отпустили и тут же отпустили этих чеченцев ну, э, с этими чеченцами э, менты провели беседу и тут же отпустили а этого кстати а этого кстати чувака не отпустили его э, отправили по моему даже в чечню его отправили на в любом случае он не прав. Скорее всего, скорее всего этот э, Адам Кадыров его будет буцать. Как он, э, помнишь, журналиста одного, кажется, журналиста был э, избивал там в кабинете усленил. Ну да, это неправильно, но и с другой стороны, зачем угу. сжигать Что священную книгу? Нет, смотри, за это есть наказание. Если оно предусмотрено э, законом, есть наказание по закону. То есть человека э, арестовали, предъявили да. обвинение, суд, если ему срок, то срок, его посадят, если штраф, то штраф и так далее. Но э, ногами. Не того, кто пиздил его. То нет. есть ты осуждаешь адам Кудырова, да, за Ну естественно. Судьбу. Угу. Смотри аккуратно, потому что можешь извиняться потом перед ним. Да что нет. Такое? Нет, не будешь извиняться? Нет. А за что? Ну, за то, что ты за осуждение? Ну и что? Я да, что? сказал. Я осуждаю за то, что он угу. как это побил человека. Хотя он а, не имел. А этого. вот эти, а вот эти трое чеченцев, ты их осуждаешь, которые тащили вот этого армянина. Ну, их там, по-моему, пятеро было. Ну, пятеро, не, неважно, не суть. Тащили трое, может, их всего было ну, пятеро. Ну, это неправильно они делали, конечно. Но я их тоже не поддерживаю -то. того человека, которого они тащили. То есть тут нет, что значит не поддерживаю. Причем здесь? Я же тебе сказал, есть законная процедура, как человека арестовывают, ну, да. там задерживают, судят и так далее. Причем ну, тут да. левые вот эти чуваки? Они же не менты, никто были. Ну да, я и говорю то, что я не поддерживаю. То типа, есть ты нас осуждаешь нас. этих чеченцев? Ну они неправильно, конечно, сделали. Неправильно. А, нет, слушай, нет. а менты, которые их выпустили, ты их осуждаешь? ментов. которые да я не выпустили. знаю, выпустили или не выпустили. Выпустили, выпустили. Проверь, ты же там гуглил, посмотри. Их тут же отпустили, их даже никто не задерживал. Ну, не знаю. Да-да, их никто не задерживал, конечно. Чеченцев отпустили, э и все. То есть там даже не ни извинений, ничего не было. Хотя, э теоретически, это киднейпинг, да, не киднейпинг, как правильно называется это. Ну да, в принципе удержание там человека и так далее. Они его увезли в неизвестном направлении, за затащили к себе автомобиль, увезли. Это по-любому уголовное преступление. Не, ну в любом случае, я, по-моему, видел то, что там было разбирательство, Пти, Лоудинов или кто-то говорил то, что там сдеанонили этих людей, кто как, и к ним были приняты меры. Ну, меры, да, с ними поговорили, наверняка, сказали, чтобы Откуда? они больше так Ты не делали. Ты знаешь точно, поговорили или не поговорили? Может, сказал, я же тебе сказал, я же тебе сказал, их отпустили в тот же день. Их, ну, как, и как бы типа задержали и тут же отпустили? Ну, если силовые структуры так посчитали. Вот, да, да, так а разве, а разве закон о таком говорит, предполагает такую вещь? Закон. закон, закон же точно. Говорит, что за воровство человека было положено какое-то там наказание, правильно? Конечно. Ну, значит, в этот раз не положено, я не знаю. В этот раз, на первый раз прощается. Один раз, как говорится, да нормально, правильно? Да нет, я не знаю. Я же не работаю там, что у них там как. Да, ну, то есть тебе, в принципе, устраивает такое положение дел в твоей стране, да? Что вот так вот можно делать? Ну, в принципе, нет. Что нет? Ну, не устраивает, говорю же. Не устраивает. Ну, И что. Я говорю, ну, это. Не не решила, что с этим надо делать, как ты думаешь? Да не знаю. Разберутся те, кто там работает. Разберутся. Ну, ну хорошо. Да. Главное, что разберутся, правильно? Ну, разберутся, куда деваться. Сначала. думаешь, да? Ну да. Сейчас сначала да. внешние проблемы решить, потом внутренние, все правильно. Потом внутренние. Ну хорошо. А внешние какие проблемы у вас? Ну, у нас сейчас специальная военная операция идет. Так, это внешняя ваша проблема. И как с ней будут разбираться? Как ты думаешь? Ну, либо ебашить вас, либо. Только без мата, ладно. Ну, Я да. понимаю, что тебе очень хочется, но не надо. Ну, так, либо переговоры. Тут два варианта: либо продолжение, либо переговоры. А, по а почему вообще для чего воевать там надо? Ну, потому что были цели изначально. Демилитаризация и ага. Украины. Как с достижениями цели? Цели не менялись. Ну, и как э, с достижениями. За 4 года почти как достижения. Ну, 60% Донецкой области, 95% Луганской, что? 50% Херсонской. А ты мне про что сейчас говоришь? Про достижения. Нет, а причем здесь цели были же другие заявлены, причем тут территории. Ну а как без этого? Как без этого? Я не знаю как. А как с этим вы а как? всю Украину а как без... собрались захватывать? А как без? Что? Всю Украину собрались захватывать? Да нет. Ну а как? Ты же говоришь, как без этого? То есть получается, вам надо всю Украину захватить? Да все не все не знаю. Ну а как без этого? Ты же сказал, а как без этого? Ну, значит сейчас... без, без территории никак, правильно? Ну да. Ну, так значит надо всю Украину. Так доказать, может, и закончится на Херсонщине, на Запорожье? А, в то есть денацифицируйте только Херсонщину и Запорожье и Донецк, правильно? Ну нет. А остальная Харьков, Украина? И Сумы. А и Сумы. Ну Сумская область, ладно. А каким вы там боком в Харькове и в Сумах, ты чё? А в Запорожье? Ну, Запорожье. Потому, Я что, уже даже про Запорожье. В Курской области, куда ваши зашли и оккупировали. Ну, ну вышло. Ну, вот. Это продолжение. Ну, вот. Вы зашли, вышли, но нам же нужно сделать буферную зону, чтобы... Буферную зону. Вы не так, могли... Так делайте, сделайте у себя буферную зону. Давай в Ростовской области, в Курской, там, в Брянской. Э, Команда зачем это делать? Попробуйте вы сделайте, вы же не сможете. Нет. а вы сегодня... а вы сможете? А вы сможете? Мы уже сейчас сделаем. Вы 4 войны. года уже делаете, продвинулись. Ну, до 100 да, долго метров. А куда деваться, куда деваться? И сколько ты думаешь, еще будете? Ну, было бы хорошо, если бы сейчас переговоры были и, и что? договорились, все и решили. О чем? О чем так цели, ну, же не как... достигнуты. Ну, может, достигнуть. Нет, не, не достиг 4 года не достигли, а сейчас прям достигнете за переговоры. То есть, ну, не на знаю. переговорах. На переговорах э, Украина э, сдаст вам все оружие, правильно я тебя понимаю? Да, нет. В, в твоей фантазии это вот так будет выглядеть. Ну, в любом случае, оружие вы сложите, и вам придется платить. Ну да нет, нет ты, реально. Ты, это ты, сам в это, ты сам в это веришь? Не, а вы думаете, вам просто так это все дают? Или... Что, что просто так дают? Все оружие это все дают. Не просто так, просто так за деньги дают. Как это? Украина покупает. Европа для Украины а куда У вас столько руб? денег, у вас не, не может быть столько денег. Вам еще рассчитываться. Украина богатая Нет. страна. 200-300. Украины больше денег, чем у вас. Украине да. вся Европа дает деньги, конечно. Но это же не ваши деньги, если Почему? вам дает Европа. Это же, это же гранты, это же помощь. Но все равно вам придется отвечать за это. Нет, помощь не отдают. Суды отдают, а гранты, помощь мне никто а не отдает. в любом случае придется вам рассчитываться. Я не да -да. Знаю, может, Слушай, а будет. вам, а вам не придется в любом случае рассчитываться? Восстанавливать Украину не придется думаешь? Нет, не придется. А нет? А, а сейчас Мариуполь, вы за чей счет восстанавливали? Так и это уже все остальные... О России, если вы забыли. Нет, я не забыл, это Украина чучела. Это Украина была, есть и будет. Донецк, Украина, Луганск, Украина. не приедете тогда в... Слышишь, чучела, чего в Донецке воды нету? В вашем русском городе, российском. Будет? Будет, когда будет? Ну, когда все закончится. Сколько сколько он уже российский, этот город ваш? Сколько он уже российский? Че воды там нет, чучело? Да, будет. Когда это будет? Когда закончится специальная военная операция. А, когда закончится, и как она там появится, когда она закончится. Проведут. сделают. Украина, правильно. Донецк вернется в Украину, и Украина сделает там воду. Да, Донецк не вернется никогда на Украину. Вы что смеетесь, что ли? Давай, сиди там, фантазер и фантазируй на своей бутылке. Та нахрен ты мне нужен? Да, да, понял, конечно. Я, я уже просто задолбался с тобой разговаривать. Опять вот эта ухмылочка дебильная, она сама понимает, что, ну, как бы, что она несет, но будет все равно.